представляете, Кристина в потрясающем дэнс-шоу в костюме гигантской жевательной резинки. Это будет что-то! А как насчет любовного приключения? Секретный агент. Море поцелует. No. Преследование. Или еще круче. Кристина балансирует на крыле кукурузника. Может, я все-таки останусь с собой? Дирол, моя самая любимая жевательная резинка. Дирол эффект защищает ваши зубы с утра до вечера. Служит примером во всем, в том числе и в одежде. Часть профессии учителя. Поэтому я стараюсь одеваться со вкусом. При моей работе частые стирки неизбежны. Зарплата у нас небольшая, возможности обновлять гардероб мало. И хочется сохранить в хорошем виде то, что имеешь. С порошками, которыми я пользовалась раньше, это означало постоянное застирывание, раз за разом, стирка за стиркой. И я поняла, что я порчу свою одежду. Я не думала, что порошок может решить эту проблему. Потом я попробовала Ариэль. Благодаря своим уникальным компонентам, Ариэль отстирывает одежду за один прием. Поэтому раз за разом, стирка за стиркой, одежда выглядит безупречно. С Ариэль одежда служит гораздо дольше. Не застирывайте одежду. Ариэль – безупречный внешний вид одежды. Надолго. Так что и в наше время можно держать марку. В каждой пачке M&M's еще больше M&M's. Ну и пачка у тебя желтая. Она что, супермодель? Ты за неделю готовишь? Отстань, помог бы лучше. Во, черный. Классно. Не могу, перхи. Можешь? Попробуй Head & Shoulders. За неделю ни один шампунь не поможет. А мне за 6 раз помог. Это новый Head & Shoulders. Теперь проблему перхоти решить гораздо проще, потому что новый Head & Shoulders содержит значительно больше частиц, борющихся с перхотью. Поэтому всего за 6 раз Head & Shoulders не оставит от перхоти ни следа, а при регулярном использовании предотвратит ее повторное появление. На нас все смотрят. Пусть смотрят. Пусть. Новый Head & Shoulders. Забудьте о перхоти, пусть ваши волосы будут красивыми. Новый Супер Сникерс! Когда зверский аппетит! Нет, побольше положи. Моя семья. Что может быть любимей? Ну вот, а ты уже загадал желание? Загадал. Праздник нам приходит, веселье приносит и вкус бодрящий, праздник вкус всегда настоящий. Праздник нам приходит, всегда с полкотом.